Всем привет, ребята, с вами Фроски 846. Да. Я помню, у меня еще давно был скачан этот метель. Я его уже сколько не обновлял. Тут есть маска ублюдка, маска клоуна купить. И не продается какой-то маска секрета. Давайте маску ублюдка покажу. У нас все недоступно. Перехитрите маньяка, избегите из комнаты. Первая глава тут называется «Пробуждение». Ладно. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что... Ладно. Пофиг. Во! Сейчас. Это о чем? Тут отмычка лежит, но можно ее не забирать. Нужно выбираться отсюда. Музыка совсем другая. Пароли, ребята, вообще. Тут его нету. Но я знаю, как освободить. Это год рождения разработчиков. Тут, как всегда, молоток. Офигеть, конечно. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Так, я все закрыл. Тут надпись, даже потом я ее покажу. Капец. Давайте я сниму с лицом, когда на этом видео будет 5 лайков. 5 прямо, ребята. 5. Так, Вот видите, ребята, сразу так, погоди-ка. Сейчас посмотрит на руку. Это типа, наверное, чисто. Вроде все на месте. Ему даже... Нет, мы не успели. Вот. Имя Алан. Возраст 25 лет. Нифига он молодой. Пароль, ребята. Я все забываю. 1987 вроде. Да. Тут такое управление вообще. Так. Дальше, ребята. Тут у нас. Чё? Засов же не тут был. Ладно. Ребята, там ничего. Там нет этого. Или я не там смотрю. Стоп, вроде я там смотрю, да. Тут маска кролика должна быть. Но там... Потом я покажу вам. Это вот рычаг. Вот тут вот. Находится, и мы давайте открутим. Тогда. Офигеть, зайти в старый метель — это такая редкость. Постараюсь вам оставить ссылочку. Дальше. Ой, это нифига, потолочек. Твою же мать! Кто это там шумит? Ну и вот. Дальше. Войти. Закрыть. Все? Офигеть, поиграть в старый метель. Такая редкость, конечно. Надо будет еще посмотреть, как ссылки оставлять. Так, погоди. Ну, вроде все на месте. Ну, вроде все на месте. Уже давай уходи. А все, уже так больше нельзя. Включаем. Войти, открыть.
А рычаг еще нам не принес. Тут, кстати, рычаг не в ящике будет. О, тут отвертка. А там вроде гвоздодер. Да. Так. Еще, ребята, помню баг. Типа, короче, метель может ползти. Черт! Какого черта? Видите, кирка у нас пропала. А хотя, ребята, она двухразовая. И потом я вам покажу, что будет. Простите, что так долго не было видео. Так. Вот. Он взял нам рычаг, хотя в руках у него ничего не было. Ну, вроде все на месте. Вот, ребята. Ну и все. Ну. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Да. Спасибо вам, что напомнил. Вот, ребят, там кирка. Вот как, я сам не знаю. Давай, быстрее. Он говорит, ага. Хотя... Видите? Еще раз ага. Попался! Чего? Ребята, это как было? Не понял. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Не понял. Что это было? Мы должны пройти. Даже... Нужно выбираться отсюда. Блин. Ладно, мы должны пройти. Мы должны пройти. Нет. Какого черта? Какого черта? Чё ты орешь? Нужно поскорее вернуться в клетку. 1987. Все закрыл. Все. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Тут субтитров нет, это плохо. Ну, это всего лишь старая. Старая. Ах, погоди-ка. А в другом видео я покажу, как собрать все маски с тыквами уже. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Блин, проект опять профукал время. Дверь. Так, тут фламка, да? Нет. Опять тут. Уже с другой стороны. Странно, конечно. Ой, куда я пошел вообще? С этим старым, с новым метелем я уже так привык сильно, что спидраню. Мой лучший рекорд второй главы 4 минуты 18 секунд. Нормально вообще?
Стоп, Топси за сколько прошел? За 4 минуты сколько-то секунд. Было бы прикольно, если бы я его обогнал, но это точно никогда, ребята, не будет. Чё она разбилась, когда летела? Чего? Надо будет еще посмотреть, что будет, если оставить часть кирки. Он скажет, кто оставил часть кирки Б или А. Так, погоди-ка. Ну, вроде все на месте. Ну, вроде все на месте. Ну, а реально. Только в первый раз можно. Дверь открыта. Так. Чё не ложишься наконец-то? Эй. О, тут названия нет. Все, наконец-то. Черт. Что это за шум? А ну-ка. Так. Закрыть. А, вам 25 лет. Ну, молодец. Ну давай, метелюшка, ну быстрее, ну Фрэнк точнее. Быстрее, ну уже. Вот видите, ребята, у него в руках ничего, а как-то он ложит. Он сразу вот так вот идет, ничего не делает и возвращается, а там. Как обычно, метель магии не вход в дворца. Всегда делает он. Блин, почти увидели. Ой. Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Надеюсь, он в этот раз опять. Кстати, что под веревкой? А. Огнетушитель. А там нету его. Давай, быстрее. Ага! Попался! Что? А. Дверной засов-то у меня. Ну ладно. Б. Вот, ребята, тут тайный проход для... Ну, как называется? Не знаю, для пилы, короче. И тут ящик для отмычки. Вот. Открываем. И тут вы нашли садись, противогаз. Отправляйтесь в магазин, чтобы надеть его на маньяка. Все. И смело гуляем. Вон метель пытается нас. Вот она собака, которая раньше была. Вот, ребята, баг. Метель ползет. Не идет. А что она вся в крови?
Кого ты ела? Нифига тут дверь. Нельзя открыть. Ну, лучше туда не подходить. А ты метелюшка. Посмотрим. А, залезть нельзя. А место или можно? Ну как? Никак. Ладно, пойдемте пройдем игру. Только где пройти игру? Вон он. Так. Куда-то все-таки надо. Похоже, далеко надо. О. Идем. И чё? А ничего не происходит. Ну ладно, попадемся метелишке. А где домик? Рил. Я же прямо шел. А надо в обратную? Да? Ну вот мы увидели край. Только у меня есть дверной засов. А вот. Все. Метелюшка, ты где? Все, давай лови нас. Ну, давай быстрее. Наконец-то. Как это вообще? Вы проиграли. Но зато есть вот оно что. Противогаз Солиста. Ну, а на этом мы закончим. Всем пока-пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. 5 лайков, я показываю лицо. Всем пока!